Компания Google «Искусство и культура» запустила очень интересный эксперимент, посвященный творчеству Кандинского. Называется он «Что, если бы вы могли слышать цвет?». И здесь предлагается исследовать синестезию Василия Кандинского и воспроизвести его новаторский шедевр «Желто-красно-синий» с помощью машинного обучения. И здесь у нас есть 4 главы. Да? Вот это «Сыграйте Кандинского» приглашает нас услышать Кандинского, рисуя желто-красно-синий и воплощая в жизнь теории синестезии об абстрактном искусстве. Первая глава – это исследование теории Кандинского о цвете и звуке и взаимосвязи между формами. What if you could hear color? The pioneer of abstract art, Vasily Kandinsky, heard sound in color and shapes. This is called synesthesia. We've used machine learning and Kandinsky's color theories. Следующий раздел – это послушайте составленную версию картины, созданную с помощью машинного обучения. Здесь есть 3 фрагмента. Первый фрагмент желтый. Этот цвет ассоциировался у Кандинского с трубой. Или, например, красный – это скрипки, нестабильность, такая эмоция, непостоянность. И синий – орган. Третья часть – это откройте для себя эмоции Кандинского, связанные с цветом и формой. Здесь мы можем услышать различные 7 фрагментов картины Кандинского, картина называется «Желто-красно-синий». Это объединение теории Кандинского о звуке, психологии и цвете и открытие новых горизонтов в абстрактной живописи. Кандинский направляет взгляд зрителя слева направо с помощью меняющихся форм и оттенков. Мы можем послушать этот шедевр так, как его мог услышать Кандинский, но в основном здесь, конечно, интерпретация композитора Антуана Бертона, а также исследователей машинного обучения компании Google. Здесь мы можем с вами услышать 7 движений картины с помощью машинного обучения. Каждая эмоция связана с цветом. What was he trying to make us feel with this painting? Мы можем создать и поделиться собственными музыкальным миксом картины, подчеркнув определенные выбранные эмоции, вдохновленные Кандинским. Этот проект является результатом сотрудничества Центра Помпиду и Google Arts and Culture. Звуки, которые мы слышим здесь, являются интерпретацией звукорежиссеров Антуана Бертона
И они не представляют в точности то, что слышал Кандинский, но вдохновлены его обширными работами о звуках, которые он ассоциировал с цветами и формами, и были составлены с помощью машинного обучения. Василий Кандинский – это русский художник, который проживал в Германии и Франции. Он известен как пионер абстрактного искусства, а также своими теориями о духовном подходе к искусству и внутренней необходимости. Кандинский на протяжении всей своей жизни подходил к форме глубоко экспериментально. Его концепция новых и непосредственных отношений между художником и зрителем, а также концепция целостного искусства проложили путь к искусству XX и XXI веков. Можно выбрать любые две эмоции, которые вы испытываете. Нажать на «Поделиться». Поделиться можно в Google классе, в Фейсбуке, ВКонтакте или через электронную почту. А вот эта ссылочка, она как раз поможет другим услышать вашу картину и ваши эмоции.